Выжинуть Россию з Радбезу ООН, враховуючи нещодавний удар нанесенный РФ по дитячій лекарне в Киеве. Ну, видите, они хитростью туда залезли, обманом хитростью и большими деньгами. И ну, я не вижу на сегодняшний день, чтобы их выжили вот прямо после вот этих негативных действий. Может, что-то будет предпринято, но это, знаете, это все обман. Это все, как он ООН говорить, да? С болезни, озабочены, і от, все точно так же. Чи вдасться протягом року відновити дитячу лікарню Охмадит, зруйновану росіянами? Ну, на протяжении року, може, в такому состоянии нет. Но смотрите, здесь будет достаточно большая помощь извне. Причем это какая-то сучасная, такая современная помощь будет. Ну да, как-то будем ее восстанавливать. Будем. Но это может быть длитель, больше занять времени. Тут зависит от некоторых факторов. Дай бог, чтобы ее быстро восстановили. Ее восстановят, да, она будет очень современной и такой Ну, уже в каком-то более современном форматі, что ли, я не знаю. Чи відмовиться влада Словаччини від своєї прихильності до РФ після удару по Ахмадиту? Ні, ні, ні. там там її маніпулюють, там ні. там присутствуют. Я ж говорю, хто попал в лапи дьявола, да? кто попал в лапы Кремля, в их теплые объятия, вырваться оттуда, в кавычках говоря, теплые, вырваться невозможно. Там присутствует страх. Возможно, они и хотят вырваться, понимаете? Хотят, но у них присутствует страх. Они понимают, чем это чревато для них. Чи помстятся ЗСУ и украинские спецслужбы за удар по Ахмадиту? Давайте поставим так покарание им будет, наказание, потому что помста — это как удел слабых. А тут надо наказание. Наказание будет со стороны украинских вооруженных сил. То, что касается удары по больнице, будут. Уже над этим работают подгорают у Кремля, потому что, знаете, они прекрасно понимают, что ответочка им будет. Причем ответочка будет не одна, а в нескольких направлениях. Поверьте, над этим уже работают. СБУ що Росія вдарила по Охмадиту саме ракетою Х-101? Да. да. Попытка, видите, это вот то, что касается, видимо, то, что было вот эта клоунада в заседании ООН, Попытка там э, российской стороны выкрутиться из этой ситуации, да, создать какие-то препятствия, создать доказательства, что было не так. Э, Но ну, на это у них очень ограниченные возможности. Тут э, все ясно, то есть до, досконально все будет доказано. Ще справді кінцеве рішення щодо удару по Ахмадиту, ухвалювало керівництво РФ. Так. Да. да. Там йде, смотрите, там йде борьба Башен Кремля. І таким образом, весь, всю ситуацію, негативну ситуацію, то, що може произойти для них, якби как бы хтось був то Но э, здесь, понимаете, здесь решение э, принималось невзирая на мнение других. Здесь надо было именно продемонстрировать весь вот этот свой негатив и весь свой диспот... всю свою деспотичность. Что мав на увазі Дмитро Кулеба, коли заявив, что ракетным ударом по Ахмадиту Путін підставив Орбана? Ну, этот э, деятель, э, он же пытался, смотрите, он пытался убедить э, Украину, что там, ну, что-то он привез, да? Идите там на перемирие, на мир, на условиях э, Кремля, на условиях России, э, что гарантии все будут соблюдены. Здесь как раз-таки речь, скорее всего, идет о гарантиях, которые пытался Орбан выдвинуть в Украине. Э, тем, таким образом, пытаясь Украину склонить к тому, что надо идти на условия Путина и что Кремль будет собира... фигуры Путина, что Кремль будет соблюдать эти условия, но Кремль, я уже говорила, никогда не будет соблюдать свои условия. Никогда. Связавшись с Кремлем, во-первых, можно ставить крест на своей карьере в дальнейшем. И, ну, нету веры, нету. Это обман. И мы об этом убеждались уже сколько раз. Чи справді Угорщина может бути позбавлена права головування в ЄС через візити Віктора Орбана до РФ та Китаю? Тут, тут двойка выпадает, да, у него очень шаткое положение, очень. Ну, вообще, смотрите, да, тут есть такая вероятность того, хотя, опять же, понимаете, это не на руку Кремлю. это очень выгодно сейчас Кремлю, что Орбан занимает такую да, должность, или как она правильно называется. Поэтому там тоже будет идти свое давление. Каким-то образом, я же говорю, но все равно он свое получит. Вот посмотрите, он свое получит. Только что вперед проиграется. Пендаль под зад, либо же жив... это, это самое мягкое, что для него может быть. Жесткое самое это уход мир иной. Чи отримає Україна 1 мільярд доларів на ППО, які пообіцяли представники НАТО до кінця літа? Ні. Ну, смотрите, может тут менше суми йде. Менше. И это может быть не до конца лета, а опять же, это может затянуться. Почему Столтенберг наполягает на подписании новых оборонных обязательных у членами членами НАТО найближшим часом. Здесь есть опасность все-таки применения ядерного оружия, тактического ядерного оружия. Есть такая, опасность. именно все время показывают то, что касается, допустим, мира, да, мы говорим про мир, именно где-то в воду это может полететь. То есть такая опасность, она возрастает сейчас. Чи вплине на перебіг війни в Україні те, що НАТО відправить в нашу країну спеціального представника? Ні, Ні не вплине це ніяк. Ну і що? Ну, приїде он, ну и что? Они як били, так і будуть бити. По большому счету, смотрите. Как ідею опасность для дітей остається і дом, э, жилых домов? Она так і остається, то есть, по большому счету, нет. Это не испугает Кремль. Чи отримує Україна до кінця року сучасні зразки тактичних систем ППО, щоб захистити населені пункти, розташовані близько від кордону РФ? Ну, сучасних я не бачу. Понимаете, с Они же понимают, что с это, да, тем более рядом с границей, это они подставляют, ну по-любому, да, под удар. То есть они более поражаемые. Э, здесь что-то другое, что-то другое, да, мы можем получить. Чи змінить кардинально перебіг війни в Україні результат саміту НАТО в Америці. Кардинально нет, но она может развиваться по какому. Понимаете, здесь тогда идет вопрос о том, что уже не будет стоять вопрос давления на Украину, то, что она не хочет перемирия, ну то, что хочет Кремль. То есть как-то в другом ракурсе она будет идти, в другом русле. И здесь действительно идет усиление помощи Украине. Ну то есть Кремль всегда делает все наоборот. Смотрите, он пытается сделать все, чтобы у границ России не было НАТО. Ну, как он кричит, что почему он воюет с Украиной, одно из их предположений, потому что тут НАТО. Но на самом деле он к своим границам на севере вплотную придвинул НАТО в виде двух стран. То есть у него прекрасно получается все наоборот. Вот то, что он хочет, получается все наоборот. «Чи будет до кінця лита проведенный обмен женок військово Ну, они торгуются. То есть это можно сделать и раньше, по большому счету, да? Видите, опять же, тут манипулируют, пытаются выкрутить для себя что-то. Здесь присутствует обман. Ну, смотрите, обман, какие-то обманные шаги. Запутать это очень тяжело. Будем надеяться на это. Но это, честно, это очень большой и адский труд вырвать наших людей, детей, военных, гражданских из рук этих э, демонов. С какой метою у США открыли представительство у Короборонпрому? Ну, э, понимаете, здесь есть, э, что ну, по идее, что это должно быстро, да, то, что надо Украине, чтобы оно быстрее шло в Украину, конкретно что-то шло, но оно так не будет. Это не ускорит. В данной ситуации, в данном виде, это не решит проблему. Ну, это, опять же, это для кого-то тепло. Но если про Украину говорим. Это для кого-то создание тепленьких мест и все, что с этим связано. По крайней мере, на данный момент те, кто будут присутни там, они, видите, они не смогут ускорить это все. То есть, ну это, знаете, марна трата денег. Почему США, Атамим Адшанов, до сих пор выступают против вступа Украины в НАТО? Ну, во-первых, тут есть момент манипуляции, тут есть момент э, сотрудничества, но не напрямую, а через кого-то, да? э, через каких-то посредников. Э, поэтому тут э, понятно, что... Это невыгодно э, Кремлю, а с другой стороны, а с другой стороны, видите, они, э, если вступить, э, если вступит Украина в НАТО, это быстрое окончание войны, что ли. Но это, я так понимаю, ведение э, определенных сил. Поддержки НАТО на территорию Украины. Ну, то есть э, никто не хочет, чтобы погибли их военные, да, по большому счету. Это, с одной стороны. А с другой стороны, там, там есть сотрудничество с Кремлем. Я же говорю, перед нами разыгрываю такую некую картинку того, что все по правилам и по закону. Далеко не по правилам, не по закону. И уже все, кто можно, нажился на войне в Украине. Чья у Джо Байдена диагноз хворобы Паркинсона? Есть и не только. Во-первых, она быстро прогрессирует. Еще какие-то. Там у него куча, короче, там у него куча всего. Тут прям букет, я бы сказала, в том числе да. Ну, это, видите, ну, какие карты выпали. Старший аркан шут, старший аркан дурак рядом с такой картой, которая представляет у меня как бы, ну, все, что связано с Байденом и с правительством. То есть, ну, это впадание в детство, ну, мягко скажем большой ребенок. Ну, то есть тут э, неадекватные действия уже Не у него. У него серьезные проблемы со здоровьем. Навіщо до Москвы прибыл премьер-министр Индии? Ресурсы. Все, что связано с ресурсами, как-то увеличение поставок ресурсов. Ось щось типу такого. Тут карта ресурсності. Чи справді РФ відправила на війну в Україні велику кількість громадян Індії? Ну, вона відправила, дійсно. Ну, це теж ми знаємо, навіть це тут без карт, що представник, от, забула його фамілію. который прибыл в Москву, он просил, да, чтобы вернуть всех индийских граждан, да, которые там попали. Небольшое количество, не, не сильно большое, ну такое себе, но ну, есть они, есть. М -м. Обман. Видите, это здесь четко их вели в обман. Им предлагали одно, им же совершенно другое предлагали. Ну, как обычно, да? Где-то быть там в тылу, где-то, может быть, еще кем-то, там, еще кем-то. А на самом деле куда как пушечное мясо, как и всех остальных. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.